Приветствую вас, друзья мои, зовут меня Степан. Как обычно, знакомлю вас с каминами, топками, печами, дымоходами и устройством их. Сейчас лето, и днем топить камин очень жарко, потому что порядка 30 градусов на улице, и поэтому вынуждены мы приезжать вечером достаточно поздно, чтобы камин все-таки сдать заказчику и протопить его. Знакомьтесь, в этом камине стоит топка чешская, компания Hoxter ее производит. Это трехсторонняя топка УК, 95 сантиметров она по ширине, 57 сантиметров высота рамки. Среди всех производителей Hoxter трехсторонние топки имеет, наверное, самым неглубоким боковым стеклом, потому что если вы будете выбирать среди топок, может быть, там немецких, чешских, то у Hoxter вот это расстояние как раз самое маленькое. Но между тем топка очень популярная, часто очень ее выбирают, потому что очень хорошее соотношение и цены, и качества среди вот этого пула достаточно дорогих производителей. И давайте немножко покажу вам эту топку вблизи. Внутри топка футирована таким материалом, как шамот. Сам корпус у нее стальной. Я очень часто обращаюсь к теме стальная топка или чугунная. Так современные топки трехсторонние такого класса, они чугунными уже практически не бывают. Знаю я пару моделей чугунных, трехсторонних, больших, но они не пользуются популярностью ни здесь, ни в Европе. Они достаточно дорогие, и наименее, наверное, функциональны. Все топки такого класса, они, в общем, обладают и минимумом, и даже максимумом необходимых функций. Обязательно в топках такого класса есть возможность подключения воздуха извне, есть такая возможность и у этой топки. Есть, естественно, система вторичного дожига газов. Сейчас мы ее не увидим, потому что для того, чтобы увидеть, как догорают газы, нужно загрузить топку очень сильно и загрузить ее дровами полностью и на регулировке увидеть, что происходит сверху, как всполохи пламени сверху появляются. Но дожиг газов у этой топки есть, просто он устроен немножко по-другому, при помощи подачи воздуха сверху. И именно сверху подается основной воздух для горения, для того, чтобы стекло как можно дольше оставалось в этой топке чистым. Практически все топки, которые имеют 3 стекла, и особенно когда топка имеет вот такие габариты, топка прям обязана иметь подъем стекла вверх, потому что иначе загружать в нее дрова очень неудобно. Для чистки вы открываете боковые стекла. Вот здесь есть 2 рычажка, они достаточно легко отходят. Вот пока топка слишком сильно не прогрета, я могу это сделать руками. Но вообще, конечно, в процессе горения открывать не нужно будет вам это стекло, потому что когда оно разогреется, то уже небезопасно будет его трогать. Вот так это происходит. Вы открываете. Здесь стопор, ограничитель, он не даст вам открыть стекло настежь полностью, позволит только его помыть. С этой стороны до середины отсюда вы сможете помыть центральное стекло, и точно такой же механизм зеркальный с левой стороны. Стекло у этой топки не цельное. Компания Hoxter выпускает цельные стекла только для топок угловых, но не трехсторонних. Встречал и знаю я производителей, которые делают стекла цельные трехсторонние, но сказать, что это добавляет какой-то бонус, я не сказал, потому что обзорность, вот такое сдвоенное стекло, оно не ухудшает, а в эксплуатации это значительно удобнее. Есть там еще очень специфический механизм для чистки, когда стекло цельное, но это, наверное, будет возможность, покажу вам на реальной живой топке. Внутри топка футирована шамотом. Конкретно в этой модели он сейчас светлого цвета. Есть возможность у вас заказать шамот цвета темного. Это если вы, например, не хотите видеть вот такие разводы сзади на печи.
Когда большая загрузка дров в топке и когда огонь горит ярко, то большая часть вот этой сажи, она, конечно, выгорает со стекла. Ну, еще, наверное, что нужно знать про эти топки. Хокстер все свои топки делает с подовым горением. Есть два типа горения, колосниковое и подовое. Колосниковое горение уже практически не используется, буквально там несколько производителей еще выпускают такие топки. Что значит горение подовое? Это когда у вас воздух для горения поступает равномерно со всех сторон и по всей ширине топки. Таким образом, и дрова в вашем отопительном приборе, они сгорают полностью, остается только пепел. Ну и основная часть воздуха, как я и говорил, она приходит сверху. Из таких, наверное, приятных вещей, которые Хокстер очень выгодно выделяют, это внутри, посмотрите, очень красивые такие рамочки из нержавейки. Вот, не у всех производителей это есть, но вот когда смотришь на Хокстер, то очень быстро там на каких-то фотографиях определяешь этого производителя. Ну и фирменные ручки и ручка регулировки тоже в хроме, в нержавейке. Если очень долго топится топка, то ручка нагревается. Слышал я, что якобы не нагреваются ручки у этого производителя. Нет, производитель оснащает свои топки такой перчаткой специальной. Пользуйтесь ей. Пользуйтесь ей для того, чтобы и дверцу поднять, и для того, чтобы дрова подложить. Очень приятная ручка. Одна единственная для регулировки горения. Когда вы ее перекрываете, то пламя становится меньше. Сейчас я повторю, мы не можем сделать полную закладку дров, потому что очень жарко на улице, и тут просто мы заказчикам устроим неприятную ночку, скорее всего, если перетопим. Но, поверьте, топка очень быстро и очень качественно реагирует на регулировку вот этой ручки. Есть еще один регулировочный механизм, который мы поставили. Это глухой шибер. И в данном случае он как раз выполняет не роль ограничителя тяги, а роль такой печной юшки. Вот сюда выведена ручка шибера. Вот сейчас открыт он. И если мы переводим его вот в это положение, то полностью перекрываем дымоход. Когда это нужно делать? Когда вы камином пользуетесь, вы открываете подачу воздуха на максимум. Когда вы камином не пользуетесь, на следующий день утром пришли, и вы закрываете его полностью. Вот такое решение оригинальное. Здесь не торчит никаких механизмов. В цвет короба белый. Очень аккуратно такая вот скрытая ручка. Опционально вы можете выбрать ручку черного цвета. Сейчас производитель предоставляет вам такую возможность. И есть возможность у этой топки остаться вообще без ручки. Если, например, дизайн подсказывает вам, что не должно быть никаких вот здесь элементов, то будет такая ручка съемная, которую вы достаете только тогда, когда вам нужно открыть дверцу. Здесь не было на этом объекте какой-то совершенно нереальной истории. Пришел человек к нам в магазин и принес картинку из интернета. И просил сделать вот именно нечто подобное. Уже потом, в процессе обсуждения самого проекта, выбрали вот этот камень. Не очень часто он используется в проектах каминных, но вот в таком виде он просто великолепен. То есть понравился всем. Понравился и нам, как исполнителям, и, естественно, заказчикам. Камень этот травертин. Чаще, наверное, встречаете вы его в таком светлом цвете. Здесь он в цвете темном. Должен он был немножко подходить под интерьер. Слушайте, покажу вам одну очень крутую штуку. Это подоконники из дерева. Я знаю, что многие мои заказчики очень любят обращать внимание на мелкие-мелкие детали интерьера. Не буду вам показывать весь интерьер, но именно эту штуку обязательно надо показать. И, может быть, вы знаете, что очень модная история сейчас всякие деревянные столы, тумбочки, зеркала. И вот здесь
очень красивые, видите, такие неровные, натуральные подоконники. Очень приятный человек, очень хороший мастер поставлял сюда эти подоконники. Если вдруг кому-то интересны будут контакты, то обращайтесь, мы, конечно, с удовольствием поделимся. Не так это все дорого, достаточно доступная вот эта история, но выглядит очень-очень здорово и необычно. Если вы думаете о том, что не хотелось бы ставить очередной раз пластик, ну и не хотелось бы закатывать все в мрамор или гранит, и натуральная тема – это ваша тема, то это то, что нужно. Выглядит это вот так. Я сейчас специально отошел подальше для того, чтобы сказать вам, что не бывает стандартных размеров у каминов. Под каждую каминную топку и под каждое помещение обязательно нужно прорисовывать проект, потому что, например, вот эта высота, она может, вот эта ширина камина, она может не подойти к топкам другого размера. Сейчас идет еще один параллельный проект с точно такой же топкой, но совершенно другой дизайн у каминного короба. И я думаю, в каком-то ближайшем будущем я вас с этим проектом познакомлю. Ну и еще в ближайшее время расскажу вам, сниму обзор на очень красивую, очень необычную и очень стильную каминную топку трехстороннюю. Она сильно отличается от всего, что сейчас представлено на рынке, и она будет интересна всем вам. Ну что, друзья мои, подписывайтесь, ставьте лайк. Меня по-прежнему зовут Степан, и я, видимо, знаю, какой камин подойдет конкретно вам. Всем счастливо, пока!